Моя жена торговала на колбасе. И так на колбасе разъелась она, что когда входила в бассейн, вода выходила из бассейна. А теперь перейдем к нашим запискам. По волнам моей памяти. Садитесь, пожалуйста, поудобнее. И слушайте. Одну секундочку. Вот я недавно смотрел на билеты, вот, которые вам раздали. Там так интересно. Вот, мне хочется поздравить Стэм с присвоением ему, наконец-то, звания легендарного. Там написано легендарного. Поэтому родились такие строки. Непобедимому и легендарному, на сцене знавшему массу побед. Тебе, любимому, родному Стэму, шлют ветераны песню «Привет». Не пожалей добра, терпимо будь, а значит, будь добра. Храни всех нас, предотврати пролеты, дай счастье нам, а значит, дай зачеты. Дай счастье нам, стипендию, ну а потом тепло. Я пришел сюда, документы сдал, я сдавал и бал проходной набрал. Поступил, значит, все-таки не зря учил. Для меня теперь в вуз открыта дверь. Абитуриент и уже студент. Институт. Предстоит теперь учиться тут. И судьба порвать на всю планету. Лучше нету факультета, на котором я учусь. Мой диплом, пусть недалеко отсюда, все равно учиться буду, даже, может быть, женюсь. Высокие потолки коридоров, огромные аудитории, масса студентов. Все это, конечно же, очень нравится. Ты постепенно привыкаешь и начинаешь понимать, что лекцию по введению в специальность можно не писать, математику и физику нужно учить, а на физкультуру хотя бы сегодня можно не пойти. И такая прекрасная, беззаботная жизнь продолжается целых 5 недель. Потом, как снег на голову, приходит первая аттестация, и хорошие дни прекращаются. Появляются даже хвосты. Рост НБ у тебя продолжается, и в конспекте пустые листы. Проработки сплошные кошмары, и задачу не можешь решить. Словно каторгу ждешь семинара, даже нерв начинает шалить. Гляжусь теперь на Кульман я с повышенным давлением и вижу там деталь свою и думаю о ней. Смешалась даже крупное во всех изображениях, как долго пара тянется, а ты еще длиннее. Ко мне, я сессия, отдай все силы мне, я сессия.
получить. Решите все вопросы по билетам, чтоб вы могли спокойно их учить, чтоб время понапрасну не губили. Готовьтесь от зари и до зари. Зачетки, что такие пятерки были. А мне в зачетку можно ставить 3. Правда, что глаза говорят лучше нас. Молча он сидит тут, вот уже 3-й час. Твои глаза что-то мне сказать хотят, но не могу никак понять, что значит этот взгляд. Сколько будет это длиться. Ты хоть знаешь что-нибудь? Не знаю. Дай мне хоть немного знаний. Помоги разгадать, что хочешь ты опять. Молча мне сказать. Коль сказать боишься, напиши что-нибудь. Если ты больной, зачем пришел в институт? Твои глаза что-то мне сказать хотят, но не могу никак понять, что значит этот взгляд. Как там что-нибудь придумал? Думал, как тебя мне оценить? Не знаю. Ладно, 3 тебе поставлю. Но хочу дать совет, что за такой ответ 2 нужно ставить. И привет. Я курсовой. Никто не водится со мной. Чего со мной водиться? Меня студент боится. Кошмарно! Эх! Жизнь моя портянка. Да ну ее. Живу я как богатка. Эти яблочка, а мне летать охота. А мне летать охота. Узкая вилка и стрельба на поражение. Перейдем к практике. Дежурный, командуйте к орудию. За мной. Мы себе давали слово не учить поемку дома, но так уж суждено. Учить от этих штучек
тебе чужой конспект. Тебя сюда хотят на несколько минут. Эх, списать ответ. Вот приходит время отвечать. Следующий уже зовет. А может быть, ему все честно рассказать? Нет, не поймет. Сколько ты будешь надо мною издеваться? Последний раз, последний раз. Нет, ну с тобой придется распрощаться. Нет, не сейчас. Прошу я вас, вот не сейчас. Была у тебя надежда, ты ее упустил. Я бы простил невежду, если бы он учил. Вот решена судьба моя. Так что я так грустно пою, чтобы выпросить ты на экзамене. Я на коленях стою. Была у него надежда, он ее упустил. Я бы простил невежду, если бы он учил. Еще трижды слава оставшимся. Ночь перед экзаменом в окошке. Я пишу шпаргалки, как всегда. Спать хочу и пропускаю строчки. Снова открываю я конспект. Выбираю нужную задачу. Может, сдам экзамен, может, нет. Все же я надеюсь на удачу. Надежда — мой компас земной, а удача — награда за смелость. Шпаргалки довольно одной, но так, чтобы в ней все имелось. Мне б хороший вытянуть билет, я бы на него ответил ловко. Улыбнется счастье или нет, завтра все покажет обстановка. Надо только выучиться ждать, надо быть предельно осторожным. В нашем деле главное достать, а переписать не так уж сложно. Надежда — мой компас земной, а удача — награда за смелость. Шпаргалки довольно. Весело живем, учимся на третьем курсе, песенки поем. На любых концертах любим выступать. Так зачем же заниматься, можно прогулять. И как нам встретимся, совсем случайно, и одному ему откроем тайну, о чем не спрашивает нас преподаватель. Мы знаем все, но не решаемся сказать. Каждым ранним утром редко мы встаем, в институт на лекции мы часто идем, и в журнале
вопроса разорвать конспект. Если с бомбами порядок, даже списывать не надо, лишь бы был каталог и билет. Неужели вы уже готовы? И какой там был у вас билет? 7. Вы списали. Не успел бы, что вы. Да, внушительный у вас ответ. Когда я еще училась в ВУЗе, нас учили кратко отвечать. А студент уже на 3-м курсе однозначно должен понимать, что двойку получать ни к чему, Ни к чему, что двойка не нужна никому. никому. И сколько тут учить, ерунда. Да, да, ерунда. Вот это да. Вам ставлю 3. Ну как это 3? А вы на 3 не согласны? Конечно нет. Ну хорошо, спрошу еще. Ее вопросы не опасны. Изобразите быстро диаграмму и покажите выделенный декурит. Леди Бури. Вот это Ах, ерунда. ставлю вам 4. 4. Порадуемся на своем бегу. Счастливому студенту стипендию даю. Пока-пока, покачивая пыльною зачеркой, судьбе не расшибем всего. Нужны студенту деньги, заляви. Стипендия ему нужна, тем плачет. Счастливый тот, кому ставят 3. А если нет, считай, что неудачник. Покачивая пыльною зачеркой, судьбе не расшибем merci beaucoup. Кану мы шепнем. Мы все шибнем. Благодарю, благодарю. Быстро время пролетает, уже последний слышен звонок, а месяц май напоминает, что подошел защитный срок. Ах, этот миг необъяснимый, когда взволнованно ты вешаешь листы, и в тот же час неповторимо проект дипломный защищаешь ты. Чтоб закончить институт, нужно многому учиться. В жизни это пригодится. Когда-нибудь, хоть на несколько минут. Чтоб закончить институт, нужно многому учиться.